Все, мы снимаем. И я тебе скажу, когда. Я же снимаю. Я тебе скажу, когда, короче, блин. Кажется, не прогорит. Угу. Не, вот, горит. Потихонечку. Такая спичка, все. Не, вот видишь, это бумага. Все горит. Пусть все горит. И меня прям снимай, когда я буду маршмеллоу. Сейчас, подожди, Маш, не смотри. Давай. Сейчас, погоди, подожди. Подожди, ты потащила его. Еще кидай. Неудачная попытка. Она сюда на кончик. Или сюда на кончик. Можно Резче. другую. Еще куда еще? Можно другую сторону? Другое? Да. Да. Края обожги. И других этих. О. Процесс пошел. Ой, сейчас будет маршмеллоу. А, и мне потом. Вот снимайте. Давай, сейчас вот. Ими пожарьте. Блин. Ну, тут должно быть дольше он гореть. Че так высоко? Он вообще не прожаривается. Ну, вообще. Фу. Ну, блин. В комаре. Комары здесь нас кусают вообще. О, вон сив как шашлык. Во. Тут тепло. Кстати, да, очень тепло. Я еще не замужем. А! Блин, ну, вообще не горит. И потушь. Сейчас тух. Смотрите, я вообще не Ну делаю. я снимай. А, меня снимай. Я снимаю. Красиво. Сейчас мы еще маршмеллоу съешь. Смотрите. Смотрите. Еще бумажку накинь одну. Нет, скажи, все, это на завтра. Вот так. Вот так. Загорит и все. Даже мыть загореть. Сейчас смотрим. У тебя вкусно. Да, я вот. О, начинает гореть, сейчас горит. На, будешь? Да. Все, да? Слушайте. Да он сама по маршмеллоу, по третьим быстрее спички по-любому. Ну, и сейчас как это могу сделать? Манго. Бинг. No. No. Маш, что тебе? Да. Смотрите, какой красивый маршмеллоу. Подожди, покажи. Покажи. Это вкуснее. На, выбирай себе любой. Давай вот эту. Бери. Ай. Ай. Блин, все, потух. Все, нет костра. Давай сейчас на бумаги покидаем. Давай все больше будем. Нет, подожди, я знаю, что. Может, получится. Так ладно. У нас горят все. Вот. Тут искры есть. А, не будем. Дать не будем. Можете последний раз хотя бы. Ну ладно, давай. Давайте я теперь. Комментарий покажем. Давай, сейчас не надо кидать бумагу. Но сейчас это сам разожжется. Надо готовить. Спички положу сюда. А, это где-то другое место. Ну, сейчас разожжется, он по всему будет. О, вот это. Еще мне. О, все, Маш, у тебя что там, видишь? О,
Смотрите. Сними огонь. Так стой аккуратно. Он, блин, съедает быстро бумагу. Опа. М. М. Меня видно? Не знаю, нас видно? Она же потухает. Или? Не, надо. На. Вот подкину. Подожди, я сейчас разожгу. Сейчас я помогу. Это больше не надо, да, снимать? Угу. Сейчас на это бок, сейчас будет какой-нибудь сюда бегать. Он чтоб везде был. У нас красивый такой закат. с неба. Деревни. Кстати. Это наша первая травка будет. Уважаем Подухает. костер. Подухает. Ля. Иди. Иди на. Ля, он подухает. Я Ну, блин, ты ночь не даешь. Можешь еще потом паузу сделать, ну, скриншоты. Подожди. Туда надо подкинуть бумажки. Все, мы готово. Смотрите. У меня все сгорелось. А вдруг он куда-то уйдет с этой бумагой? Зато лучше горит. Вот как горит. Так Пусть все аккуратно. горит. Пусть все горит. Будешь на, Кристин? Давай. Сейчас. Сейчас. Пикник. Вот сейчас будем это. Дашь мне палочку? Вот, я вот Я для нашла. всех- За меня? Да, Я просто вот нашла на это. одно варю. Так Вот. короткую палку надо. Вот чуть-чуть, можешь пониже чуть-чуть, и вот так только недолго. Чё? Так аккуратно, смотрите, следите. А, смотри, что будет. А он не загорится, потому что это не такое. Ну, давайте. Ну, же вообще не Ну, горит. чуть пониже сюда. Она начинает потухать. Хочешь ешь спичку? Нет, там надо бумажку. Здесь, пожалуйста. А есть еще? Ну, хочешь, вот ешь. Давай, давай. Давай, здесь. А это бумага, наверное. У вас есть еще? Помните, у нас там было очень много Ну, бумаги? давай огонь. Эй, ну. В деревне. Ну вон, там Всё. наш дом. Синий. Церковь. Ну не падает. Стоит дорога. Вот там поля.